Всем привет, друзья! Вы на канале о недвижимости, специалист по жилой недвижимости Алексей Нечаев, Ялтинская недвижимость. И сегодня мы познакомимся с жилым комплексом на берегу моря в поселке Отрадное, который расположен 101 метр от чистейшего пляжа. Все квартиры в доме с ремонтом, с мебелью и с техникой. В доме есть своя зона отдыха, подземный паркинг, обслуживающая организация, новые бесшумные лифты, видеонаблюдение. Рядом находятся пляжи, рестораны, виноградники, развлекательные заведения различного типа. Ну а теперь пойдемте познакомимся, посмотрим квартиру.